Слава Богу. Ой, друзья, добрый день или утро. Добрый или недобрый. Вот такой дурдом у нас сегодня был с утра. Я, конечно, если честно, у меня с рук все полетело. Ну, звук настолько противный и громкий. Он на видео все равно не такой. Ну, вот представляете, пока они приехали пожарные, все время был этот звук. Я еще к бабушке подбегаю, бабушку всю трясет. Дедушка вышел на улицу через переводчик. Я жарила яйца. У нас автоматические вытяжки. Они включаются в 7-10 утра. И в 10 часов вечера автоматическая вытяжка выключается. А оказывается, должна была работать еще вытяжка, которая ночью, ну то есть местная. И получается, я жарила яйца, уже пожарила, убрала в сторону сковородку. И пошло, видно, тепло от печки. И как зазвенит эта пожарная сигнализация. Ну, потом приехали пожарные, проверили вытяжку. Говорит, у вас не рабочая вытяжка. Но так как у нас коммунальное жилье, говорит, обращайтесь в коммуну, чтобы меняли, исправляли и все такое. Видите, как меняется погода? Только что был дождь, уже выходит солнышко. Ну и вообще у меня сегодня чего-то бессонница. Я встала в 4 утра, мы поехали в школу, пожарные уехали. У нас сегодня был тест по норвежскому. Что сказать? Первое задание, получили текст, половина слов не знаем, отвечайте. Ну, а потом в тесте посерединке уже были то, что мы проходили в капителях. Тяжело, конечно, но тем не менее учим. У нас добавляется еще 6 человек. И, в общем, нас опять поделят. Завтра приезжают кураторы, у кого какие вопросы. Как бы больше ничего сказать не могу. Учим потихоньку, очень много слов. Если честно, тяжеловато. Но, тем не менее, надо знать язык. И спрашивала я о предыдущей группе, которые здесь отучились. Я говорю, вы нашли, говорю, работу? Но практически никто не нашел. Здесь не очень много рабочих мест, как бы очень много наших. Ну, не знаю, пока мы доучимся, может что-то изменится. И вообще что-то меняется. Я поняла, что ни здесь нельзя ничего загадывать, ни в других. В других городах вообще ничего не загадывать. Особенно в нашей Украине. Я такого еще не видела. Ты видел, как посылки приходят? Писем нет. Наконец-то пришла мне моя посылочка с костюмом. Вот такой костюмчик. И вот такая кофта. Ну, чего-то я не досмотрела, что она такая коротенькая. Может, это, конечно, сейчас так модно. Ну, ничего, футболочку, маечку поддел. Я одевала, только что сняла. У меня, получается, почти совпадает. Но все равно, получается, он же как бы теплый. Вот такой здесь, в середине. А поясница как бы голая. Поэтому все равно надо подевать какую-то майку. И кроссовки вот такие. Еще раз повторю, кто пропускал предыдущие видео, это мы заказали на Тему. И подошва у меня такая нормальная. В общем, к весне обновилась. Главное, чтобы погода была. Так, укроп мой еще раз. Ой, дал. Что? Серьезно? Что-то пролазит. Обалдеть, я только что увидела. О, N2. А тут. Ой, тут. Обалдеть. Уже начинает он что-то прорастать. Но здесь во втором горшке земля покупная. Олег делал уборку у себя возле номера и нашел мешок земли. Поэтому тут какая-то земля покупная, а какая-то вот спот нашего окна. Так, дождь пошел. Хотела на улице видео записать, но начался ветер и дождь. И у меня еще добавился вот такой цветочек. Его надо будет тоже пересадить. А этот попал на солнце и вот видите, чуть-чуть подвял. Вместе с двумя розами. Но тюльпаны еще дышат чуть-чуть. Ну, уже много дней прошло.
Ну и как обещала, покажу, как мы катались на лыжах. Ну, если честно, эмоции мы получили. Блин, классно было. Еще раз повторю, хорошо, что я тренируюсь. Все-таки удержать равновесие, потому что меня постоянно в ту сторону. Ну и я, естественно, тоже один раз шмякнулась, когда летела уже с горки, уже чуть-чуть расходилась. Думаю, я все могу. Как поехала, у меня как начали разъезжаться лыжи. Думаю, мне лучше сразу падать. И я на бочок упала. Классно организовали. Спасибо большое нашей коммуне, нашим преподавателям. Привезли эти булочек, сосисек на всех. В общем, жарили и перетягивали канат. Но я не снимала. Люди, знаете, чужие, может быть, не хотят. В основном я смотрю, что все приезжие украинцы почему-то не любят сниматься на видео и попадать в видео. Как бы я ничего не скрываю, мне стесняться нечего, скрываться не от кого. Поэтому я все показываю и рассказываю так, как оно есть. Сейчас приехал с коммуны. Вон машина стоит. Не с коммуны, а тот, который отвечает за все поломки, которые происходят в нашем доме. Мы не имеем права ничего ремонтировать. Все только они специалисты, потому что это как бы будет нарушение. То есть, когда вы приезжаете в жилье, которое выдает вам коммуна, вы не должны ничего ремонтировать сами. Ни розетки, ни души, ни покупать, ничего. Для этого есть специально у вас телефон, который вам дали. Вы звоните или пишите смс и приезжают и ремонтируют. Ну и что еще сказать? Пока сказать больше нечего. А вы, друзья, берегите себя. Всем спасибо за просмотр. И кому интересно, смотрите, как мы катались на лыжах. Ну, все равно машина. Камера мотора. Идем. Куда идем? На инструктаж вроде. Дровка нет. Есть. Ну как всегда, все ветки выбраны, да? Маша красиво нашла, да, откуда? А все равно, да, вот на видео не так, как... Вообще не передает, да? Вообще не передает. Даже просто такая красота. На таком бы я покаталась. Или на таком. Да, я же говорю. Наши приехали. Все. Ну, еще автобус едет. А там трактор чистит. И костер развели. Палки. Не мешать? Так, ботинки ж здесь оставляем, да? Ой, друзья, добрый день. У нас сегодня лыжный день. Не думала, что будет так тяжело. Да хорошо, что я тренируюсь. Я хотя бы держу равновесие. Наши уже почти попадали все по разочку. Я еще ни разу. Ладно, поехала и дальше учиться кататься. Тяжело, но интересно. Единственное, что я боюсь повредить шею, спину, поясницу. Ну ничего, думаю, все получится.
Наши едут. Не стало, не тормози, не тормози. Что не едут. Ой. Отжал где-то. А, давай, бери.